Костер на Шарташе. Это уже все озеро полностью замерзло. Сейчас можно безопасно уже ходить. Рыбаков нет, потому что, видимо, не рыбный день или просто не то место. Вот у нас тут очень много повырубали. Расширяется дорога. Вот, видимо, будет велосипедная дорожка и будет пешеходная, чтобы велосипедисты пешеходов не пугали. Костер подошел, погрелся. Очень здорово. На том берегу огонечки, это другой берег. Вот. Чуден Днепр. Прекрасную погоду, да, тихую погоду. Также чуден Шарташ. Здоровья всем, отдыхайте, выбирайтесь на природу. Особенно там, где есть лес и вода.